Привет! Сегодня у нас будет речь о пылесосе Xiaomi. Точнее, что от него осталось после 2 лет эксплуатации. Кто не в курсе, это робот-пылесос, который долго держит зарядку, рисует карту, стильный, мощный, но по рекламе еще ползает, и самое главное сосет пыль. А еще говорит по-китайски. Ничего сверх. 2 ноги, сосалка и метелка. Самое главное, из-за чего мы здесь собрались. Что же с ним стало после 2 лет и стоит ли вообще рассматривать данный пылесос как пылесос? Как и любой другой пылесос, он в царапинах. И не поверите, и он выглядит как пылесос, который 2 года эксплуатировался. По поводу работы у меня нет каких-либо к нему вопросов. Единственный минус такой прям большой, это то, что нужно убирать все детали, которые могут застрять. Это типа пакеты, салфетки, вот такие вот моменты. Но хотел бы подметить, что реклама, которая на сайте производителя, которая говорит, что там батарея большая, она действительно большая батарея. Ее хватает, чтобы пропылесосить где-то в районе 70-80 квадратов за раз. Ну, я лично столько не пробовал, но я по несколько раз пускал его по комнате, и он, пылесосил ее раза 4. И до сих пор у меня не было такого, что он прямо разрядился. Даже спустя 2 года все равно батарея, не сглазить бы, хорошо держит. Если кого-то все-таки интересует мощность всасывания, он достаточно мощный, чтобы пропылесосить практически любой мусор, ну кроме мусора, который прям, например, вы пролили что-то, да, и там липкое, конечно, он это не отпылесосит, потому что это нужно отмывать. А такой мусор он без проблем пропылесосит там, И, кстати, контейнера хватает вполне на большой объем грязи. Вот по поводу качества материала. Вот начиная от распаковки самого пылесоса и заканчивая те же самые вот этими 2 годами. Просто отличная сборка. Тут также не сглазить бы. Вообще я его пускал сначала каждый день, потом через день, потом раз там в 2 дня его пускал пылесосить, да, и в течение 2 лет он пылесосил. И смотрите, он достаточно хорошо выглядит для своих 2 лет. Практически, использований там по несколько раз в неделю. И еще кое-что вспомнил. У него есть одна такая затупка, но это очень редко бывает, когда он теряется будто. И ездит хрен знает в каком порядке, но все равно пылесосит все, да, но увеличивает там свою работу, например, не 10 минут, а 20 минут. В принципе, ничего страшного, но бывает такое. Итог. За 2 года он не стал как был пылесосом, так и остался пылесосом, который ездит и пылесосит пыль. Если вы в раздумьях или уже все-таки надумали его приобрести, лично я его рекомендую. Хороший пылесос с хорошим функционалом, все как-никак по доступной цене по сравнению с другими. Спасибо, что посмотрели, подписывайтесь и пока.